севере жила сволочь, стояла полярная ночь. Сказали, сволочи, нужна помощь, и мы обещали помочь. Волокли топями, бураками, себя как уголь на край земли. Лаем плакали, шли с собаками, но сволочи той помогли. Поле бедное, поле русское, снега серого навело. Лишь вороны гуляют грустные, да нападало НЛО. Покосившаяся поленница, кабель порванный коротит. Может, кто еще не поленится поле русское перейти? Без оглядки, на малой скорости, здесь под каждой тебе горой. В рукавицах, с мечом на поясе, с чистой совестью спит герой. Так ступай, чтобы кость ни труп не хрустнула, и не трогай металлолом. Запорошено поле русское серым снегом да тихим злом. Выйдешь в поле, пушко и вольное, если совесть твоя чиста, выбирай себе место вольное у ракитового куста, чтобы ветви не оцарапали вороненый узор брони. Двуголового, шестилапого, басурманина обними. Соколов Иван Демьяныч, именитый гастроном, катку с тестом ставил на ночь, утром пёк пирог с говном. Глад ему давно не страшен, Сталинград, заградотряд, воевал за землю нашу, знает, чем ее едят. Дети, внуки навещают, всем на вкус орехи, мед нарезают, угощают, а секрет не выдает. Однажды заблудились мы и нас, несчастных, умирающих от жажды, угрюмый человек случайно спас, брели домой под мат пятиэтажный. Рассказывали после, он маньяк, убийца злой, по милицейским данным, скрывается в лесу. Никак-никак не верили, мы были благодарны. Детей ему спасенных не зачли. Кого убил угрюмый наш спаситель? Когда бы знали имя, то пошли и мертвого просили, извините. Тыквы, кабачок, скучные собеседники, но и они желанные гости. В октябре рано темнеет, ветер выдувает последнее тепло. На веранде возле самовара тыквы и кабачок, оба чуть полосатые, важно молчат. Время пить чай с кабачком и тыквой, Алиса, свет золотится в конце кроличьей норы. Дети мои не узнали голода, страха, стыда, отчаяния. Не потерялись на вокзале, не играли казенными игрушками в детской комнате милиции, не припадали к стеклу больничного окна, не сидели под дверью до темноты, потеряв ключи, не заблудились в лесу, не глотали пуговиц, их не кусали бродячие псы, не жалили осы и пчелы в язык, занозы не гноились в стопе, сбитые коленки не кровили, манжеты укрывали тыльную сторону ладони до середины всегда. Не просили младших, дай покататься, дай поносить, дай послушать. Не просили старших, не оставляли меня здесь, возьми меня с собой. Ночные крокодилы и львы не прятались под кроватью. Плохой отец украл детство, оставил на милость голода, страха, стыда, отчаяния в будущей жизни. Русский поэт, агент мировой закулисы, перебивается случайными заработками, ночует у знакомых. Каждый вечер на поэтических чтениях в одном из клубов ждет связного из Вены. Интернет ненадежен, все слова ключевые. Даже если напишешь «бабушка здорова», расшифруют, обнаружат врага. Только в коготе пьяным можно поговорить о деле. Связной из Вены сам подойдет. Пароль. Мне нравятся ваши стихи. Ответ. А прозу мою вы читали? Иногда поэт поднимается к микрофону. Руки дрожат, но голос всегда спокойный. Он читает стихотворение. Тема. Родные просторы. Общий смысл. Людей убрать, просторы оставить. Или люди говно. Просторы великолепны. Или вот один я стою на просторах. Великолепная картина. Где же связной? Почему никто не подходит? 20 лет одинокой борьбы. Силы на исходе. Веры почти не осталось. Будем делать добро из зла, дом из воздуха, хлеб из говна. Нету войлока, нету льна, есть отчаяние, тишина. Вода горькая, смерть ряженая, безысходность светлая, выдержанная. Счастье короткое, рыжее, сделаем выше. Спасибо.